Всем привет, друзья! Меня зовут Даниил, вы на канале Таганай. Сегодня у нас на обзоре винтовка СВД от компании АНК, спринговая версия, якобы в дереве, якобы. Ну, очень старая модель, давно известная, не знаю, почему меня так просили на нее многие обзор, но вы попросили, я сделал, мне это не сложно. Итак, поехали. Данная спринговая винтовка — это мечта дрища, ну, многие же играли в игры, знают, что СВД — это вот снайперская винтовка Драгунова, российская снайперка, и многие, кто играет за светлую сторону, надевает горки, хочет бегать обязательно с СВД. А спринговые СВД, они стоят дешево, как правило, могут похвастаться большим выхлопом, и это же типа снайперка. И многие, конечно же, хотят эту винтовку. Хотят. Но, ребят, на самом деле, конечно, самый первый и главный косяк этой винтовки, который вы, я думаю, сразу понимаете, это то, что СВД и спринг — это слабо совместимые явления, потому что СВД — это винтовка полуавтоматическая, то есть она может вести полуавтоматический огонь. А винтовки спринговые — это по определению болтовки. То есть у нас здесь СВД болтовка, то есть bolt action, где мы вручную после каждого выстрела должны взводить затвор. Уже одного этого факта, что это спринговая СВД, должно быть достаточно, чтобы отказаться от покупки. Но я вам сейчас добавлю аргументов как за, так и против. Итак, материалы изготовления. Выполнена данная винтовка от компании АНК, в основном из легкого сплава и пластика. Дерева здесь нет и в помине. То есть вот цевье и приклад сделаны из пластика, который изображает из себя дерево, делает это крайне неубедительно, но тем не менее. Внешний ствол и рычаг взведения, вся затворная группа вроде как сделаны из алюминия, из цельного, все остальное из легкого сплава. Ну, скорее всего, какой-нибудь силумин. Ну, в общем, магнитится здесь только магазин и защитная скоба спускового крючка, ну и некоторые там болты и заклепки. Всерьез рассуждать о копийности данного образца, честно говоря, не хочется. Здесь слишком мало деталировки, но в общем и целом издалека на СВД вполне похоже. Тем более, что сюда вполне уверенно устанавливается прицел ПСО-1. По качеству сборки, кстати, все на удивление приятно. То есть, если вы смотрели обзор на вот подобную же модель, только в пластике у Димы Белова на канале Волт 151, и там у него все люфтило, все бренчало, то здесь все сидит идеально жестко и никаких люфтов нет. Нет люфта ни у цевья. Ну, магазин, может быть, обладает небольшим люфтом. Все остальное сидит просто идеально, да, то есть никаких вообще люфтов, ни скрипов, ничего нет, кроме задней антапки. Она болтается, конечно, там в своем посадочном месте, ее вроде как можно как-то закрутить, но я не уверен как. Я не знаю, у меня, видимо, попалась какая-то растюненная версия, но выхлоп данной винтовки порядка 115-118 метров в секунду, а вовсе не 160, как у Димы, например, Белова на обзоре. Из плюсов здесь только то, что легко взводится рычаг взведения, то есть вы можете это делать без отрыва от стрельбы, даже используя левую руку, ну а правой рукой это делать вообще легко, то есть усилий, взведения такой пружины усилий не требует. Как стреляет эта винтовка с таким выхлопом, мы сейчас разберемся. Что касается дальности и точности стрельбы, то есть 10 метров все ложится в десятку, с 20-30 метров 100% попаданий в саму мишень, а вот на дистанции 40 метров уже становится очень заметным неравномерное подкручивание шара. То есть хоп-ап работает абсолютно непонятно. То шар перекручен, то недокручен, то его крутит вправо, то его крутит влево. Повторяемость выстрелов практически никакая. На дистанции 50 метров это становится особенно заметно. То есть каждый шар летит абсолютно по-новому, даже если ты все это время целишься в одну точку. И, соответственно, попасть в мишень уже не представляется никакой возможности. Пытаться на игре перестрелять автомат на дистанции 50 метров с этой винтовкой я бы не советовал. Вас просто засыпят шарами. Автомат стреляет не сильно точнее, но зато у него плотность огня несравнимо выше, чем у этой спринговой, так называемой снайперской винтовки. На дистанции 60 метров, несмотря на то, что шары долетают до мишени, причем достаточно уверенно долетают, но попасть в нее нам не удается. Шары летят куда угодно в любом направлении, только не в нее. Ну, для 115 метров дальность предсказуемая, а точность определяется в данном случае дрянной работой узла хоп-ап. То есть вот снайпером быть вот с этой винтовкой из коробки невозможно. Причем я думаю, что если бы здесь стояла 160-я пружина и выхлоп был бы там 160, 170, ситуация бы не изменилась, потому что низкая повторяемость выстрела. Плохо работает хоп-ап, либо там внутренний стволик болтается. Но суть в том, что один шарик летит выше, другой ниже, один правее, другой левее.
и увеличение скорости вылета шара здесь погода не сделает. Это еще один камень в огород того, что высокий тюн, это вовсе не гарантия того, что у вас шарик полетит далеко. В комплекте опять же идет бункерный, совершенно не антуражный магазин с этой. Снайпером с такой винтовкой быть не получится. То есть снайпер — это все-таки человек, который работает на чуть большей дистанции и чуть с большей точностью, чем владельцы приводов. Эта винтовка вам таких ощущений, к сожалению, не даст, по крайней мере в базе. Возможно, тюнинг эту ситуацию изменит, но опять же смысл тюнить такую сомнительную винтовку, вкладывать в нее деньги больше, чем ее изначальная стоимость, это весьма сомнительное удовольствие, на мой взгляд. Но, тем не менее, информации по тюнингу данных винтовок много, комплекты продаются, то есть все это сделать можно, тем более тюнинг не очень дорогой. Является ли эта винтовка полным говном? Да нет, однозначно не является. Это вполне достойная за свои деньги модель. Обычная спринговая снайперка, которая почему-то по какой-то случайности решила вдруг изобразить из себя СВД. Непонятно зачем, но тем не менее спросом, безусловно, такие модели пользуются. Хотя я для начинающего снайпера все-таки рекомендовал бы именно ВСР-10. Я снимал на нее обзор. Вот там мы на 80 метров хорошо стреляли, там была хорошая повторяемость выстрела, и прям вот мне она более или менее понравилась. И из однозначных плюсов данной модели это то, что у нее в принципе достаточно приятная эргономика. Ее удобно удерживать. У нее короткий ход затвора, поэтому его удобно взводить. То есть из любого положения, это не требует усилий, вы можете оставлять винтовку на линии прицеливания, чтобы взводить затвор. Но, естественно, если вы поставите более мощную пружину, взводить его будет тяжелее. Если вы поставите вентилируемую голову поршня, то будет чуть легче. В общем, здесь уже от тюнинга будет зависеть. На самом деле, я ожидал худшего. Я думал, она будет значительно хуже, а здесь, в принципе, все оказалось весьма неплохо. Ну да, скромные материалы изготовления, но при этом все прочно сбито, ничего не люфтит. Из больших минусов только то, что это СВД Spring, и то, что здесь ужасно неудобно настраивать хоп-ап. Вот представим, что у вас установлен прицел, вы там приехали на игру и видите, что у вас шар перекручен. Чтобы настроить хоп-ап, вам придется снять прицел, снять крышку ствольной коробки. Как она там снимается? Ага. Отвести рычаг взведения, взять шестигранник, которого у меня сейчас нет, и подкручивать шестигранный винт, закручивать его вглубь. Причем здесь аж получается 5 шестигранников, и надо помнить, что подкручивать надо самый средний, который посерединке. Ну, блин, это что-то вообще ужасно неудобно. Вот такая настройка хоп-ап, она, ну, дебильная, да, согласитесь. То есть вам нужно с собой таскать вот этот маленький шестигранничек. Он идет в комплекте, конечно, но радости от этого не так много. И в поле во время боя очень неудобно что-то менять, настраивать. Плюс для настройки хоп-ап здесь же нет никакой затворной задержки. Вам надо удерживать вот этот рычаг взведения и шестигранником крутить. Небольшой лайфхак, как проще настраивать хоп-ап. Один раз взводите винтовку и после этого отводите затвор. Он уже двигается только на инерции возвратной пружинки. Она маленькая, тонкая, и, соответственно, удерживать его уже легко. И, соответственно, закручиваем вот этот вот самый центральный шестигранник внутрь. После этого можем стрелять. Но в целом еще раз скажу, то есть я думаю, что будет хуже. В принципе, модель имеет право на жизнь, безусловно. Просто вы должны понимать, начиная играть за снайпера, да, вот с такой винтовкой, у снайпера должно быть какое-то преимущество по сравнению с автоматчиками. Если ваша винтовка стреляет прицельно на ту же дальность, что стреляют автоматчики, в чем ваше преимущество? Вы делаете там за минуту, я не знаю, там, ну, 30 выстрелов, да, если очень быстро стреляете, там, а автоматчик делает там за 5 секунд 30 выстрелов. Плотность огня несоизмерима, а дальность и точность огня одинаковая. Вы в полном просере получитесь с такой винтовкой, то есть снайпинга с ней вот в базе не получится. Надо будет очень-очень много вложить денег и очень-очень много вложить сил. В противном случае вы просто рискуете разочароваться и в снайпинге, и в страйкболе в целом, потому что шарик не летит туда, куда вы ждете, что он полетит. Точнее, полетит, но один из там 50 шариков. Если бы у вас был автомат или даже полуавтомат, вы бы пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу, и за счет плотности огня один бы из шариков попал. А здесь точность, текучность такая же, как на Аеге, причем на самом скромном, но при этом это вроде как снайперка.
Скажем спасибо магазину Планета Страйкбола за предоставленную на обзор винтовку. Купить ее, кстати, можно там же. Ссылочку оставляю в описании. Ну а на сегодня у меня все. Большое спасибо за просмотр. С вами был Данил, команда Таганай. Обзор был на спринговую СВД от компании A&K. Надеюсь, было интересно. Ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Скоро увидимся. Пока.